Друзья, всем доброго времени. Сегодня у нас 21 мая 2022 года. Мы в Клинцах. Сегодня вечером едем домой. Вон церковь. Колокольный звон. Это мы сейчас находимся у памятника воинам, погибшим во время боевых действий, во время войны, Афгана, Чечне. Колокола. Колокольный звон послушали. Это вот мы пришли с вами как раз вот здесь в прошлом или в позапрошлом году была стройка, делали как раз дорожки. Вот посмотрите, какой сделали зону отдыха. Скамеечки поставили, урночки, фонарики красивые. Вот сейчас пройдемся по аллейке в сторону стадиона, посмотрим, там тоже была какая-то реставрация. Вот сейчас посмотрим, чего там сделали. И сделали ли вообще чего. Сегодня немножко пасмурно. Вчера дождик шел. И всю ночь, наверное, лил. Потому что земелька еще сырая. Вот. Ну, погода хорошая. В плане того, что достаточно сегодня тепло. Что-то в районе 17 градусов. Я вот в курточке иду нормально, в принципе. Футболка и куртка. Вот. А так вот небушка затянуто. Наверное, все-таки дождичек пойдет. Не знаю, видно вам или нет. Вот. А мы сегодня отчаливаем в Москву. Мы приехали всего лишь на недельку сделать дела свои. У нас тут ремонт идет. Вот, так что вот ролик я делала вам. Бегали мы по рынкам с мужем. Смотрели, что нам нужно. Вот. Ну вот, сегодня решили выйти прогуляться, воздухом подышать лесным. А то в город приедем, когда еще на природу выберемся. А здесь так хорошо, тихо. Деревья он даже не колышется. Тихо, ветра нет сегодня, прелесть. Хорошая погода. Ну, дождик тоже нужен. Земельку напоить.
Сразу как-то после дождичка все быстренько так расцветает, распускаются листочки. Ну, все зеленое, все красивое. Как так быстро все распустилось. Вот лавочки, фонарики. Хорошая аллеечка, тихая. Сегодня утром у нас из окошка виден лес. Так какая-то птичка пела, не знаю. Ну, прям такие переливы. Хотела я снять, да уже начали люди выходить. Кто на работу, кто там по своим делам уже начали. В общем, посторонние шумы. Хотелось просто птичек поснимать, по пению птичек послушать. Вот. Ну, вот эти все машины уже заводили люди. Кто воротами грохнет, кто там что-то крикнет, кто газанет. Думаю, ну ладно, в другой раз как-нибудь улучшить момент и поснимать. Ну, птички поют, не знаю, слышно вам или нет. Чирикают потихонечку. Вон оттуда тучка ползет. Наверное, сейчас ливанет, наверное, сейчас дождичек. Ну, ничего страшного. Укроемся где-нибудь. Здесь вот спортивный комплекс. Вот там сделали. Вроде как он работает уже. Там бассейн. Мы идем смотреть, что там со стадионом. Всем привет! А вот и я. 15 мая я отметила свой 50-летний юбилей. Даже самой не верится, что уже полтинничек прилетел. Как так быстренько это все. Даже и не помню. Кажется, вот 18 лет глаза закрыла, открыла уже 50. Так что первая половина столетия моего прожита. Она была интересная. Кстати, у меня там есть на канале маленькая такая моя исповедь. Если кому интересно, заходите, посмотрите, послушайте, чего я там наговорила. Вот. Ссылочку я оставлю в описании под этим видео. Вот хожу, гуляю, дышу воздухом. Смотрите, какая красота кругом. Птички поют. Солнышко с одной стороны светит, с другой стороны тучка идет. Вот, так что, наверное, сейчас дождичек как ливанет, такой хороший. Ну ничего, спрячемся куда-нибудь. Подхожу я уже к стадиону. Сейчас вам покажу, что тут за стадион. Делали тут что-нибудь или как. Сейчас мы с вами посмотрим. Ну вот стадион. Сейчас мы с вами зайдем вовнутрь, посмотрим, что там внутри делается. Стадион. Ага. Ну, дорожек нет, как и не было. Так, вот там только что вот с левой стороны вот здесь вот трибуны были, снесли их. А вот там, по всей видимости, оставили. Но что-то их, походу, даже ничего с ними не сделали. Как были, я даже вижу отсюда. Не знаю, видно вам или нет. Ну, сейчас поближе подойдем, посмотрим. Там ребятишки играют в футбол. Ой, птички заливаются. Ой, красота. Слышите птичек? Надеюсь, слышно вам переливы.
Вот какая-то статуйка, ее закрыли. Дороги нет. Дорога, песок, земля. Ну, наверное, может, будут делать еще, не знаю. Вот здесь вот деревья повырубали. Здесь деревья были. Вырубили, может, что-то будут готовить площадку. Вон там он какой-то этот самый стоит. А, это, походу, знаете что? Это, походу, туалеты. Похоже. Вагончик вот этот вот. Вот. Это похоже на туалеты, наверное. Сейчас пойдем посмотрим поближе. А, вот новенькие трибуны впереди. Ну, значит, еще в процессе. Футбольное поле сейчас, видать, делают. Вот и тут уже сетка какая-то стоит. А, это, наверное, знаете, для чего? Для баскетбола, волейбола. Вот это вот там, ага, сетка точно. Тоже статуйка закрыта. Здесь старые вот эти статуи. Это, походу, еще с советских времен сохранились. Вот их бы, конечно, бы отреставрировать бы хорошо. Все-таки это память. Интересно. Ой, а воздух, друзья, какой воздух, а? Прям так хочется с собой в дорогу набрать куда-нибудь воздуха, кислорода. А то в город сейчас приедешь, а там одни выхлопные газы. Ага, вот здесь уже чуть-чуть что-то сделано. Наверное, видите, как потихонечку делают. Ага, вон там трибуны тоже поставили вот такие вот. Вот такие вот новые. Знаете, какие? О, ну что, нормально. Фонарь. Вон какой фонарь. О, какой. Не знаю, что-то мне отсвечивает. Не знаю, видно вам или нет. Ну, постараюсь я сейчас вот как-то вот... А, сделали вот это вот, видите, такая штука. Вот она как, типа как прорезиновая, что ли, вот это вот. Это сделали для баскетбола, волейбола. Вон сетка. Сеточка висит. Вон там ребята играют в футбол. А, там, кстати, футбольное поле тоже отреставрировали. Вот только вот ту вот. Вот те трибуны только еще разбитые стоят. Сейчас мы к ним подойдем. А здесь вот сделали какую. Скамейки какие поставили. Ну что, нормально. Только что они пластиковые, быстро выйдут из строя. Или сломает кто, или подожжет. У нас же, знаете, как люди-то разные. Кому-то хочется обязательно что-то сломать. Ну, будем надеяться, что они прослужат долго. Вот одна половина поля. А здесь другая половина поля. Площадка. Вот тут площадки большие. А вот там, конечно, все разбито. Тут, наверное, вообще надо все убирать и заново все делать. Тут уже, наверное, не отреставрируешь что-то вообще. Тут просто типа как ступеньки какие-то были, что ли. И статуйку опять завернули какую-то. Ну вот видите, бытовки стоят. Значит, еще, наверное, будет продолжение ремонта. Вон там тоже что-то разбитое. Ну, а вот тут пока не хватило асфальта. Что они будут тут дорожки? Наверное, тоже класть плитку. Вот, а вот это вот, видите, разбитая часть. До нее руки не дошли, походу. Ну ладно, со временем сделается, надеюсь. Ну, мальчишки играют. А так, ну какое большое поле хорошее сделали. Ну что, нормально. Потихонечку, полигонечку облагораживается территория. Это хорошо.
чем вообще ничего. Вот такая, видите, развалюха. Ну, это, наверное, будет убираться все, конечно, отсюда. Все эти трибуны, что тут. Так, вон площадка какая огромная. Так, надо выключаться. Мужички ругаются нецензурно. Я не хочу, чтобы меня YouTube забанил. Так что я сейчас, наверное, выключу. Вон какие фонари. Вон. Сейчас пойдем посмотрим, что там. Что там впереди? Сейчас посмотрим. Вот в этой будке кто-то сидит. Не знаю кто. Ну, кто-то сидит. Что он там делает? Может, это... А, наверное, может, ему вещи сдали ребята. Кто это играет в футбол. Не знаю. Ну, не пойду туда смотреть. Вижу, что на меня дядечка смотрит. Вижу, что дядечка сидит. А вот сейчас... Вот это что такое? Не, ну туалеты не похоже. Это, видать, какая-то тоже типа бытовки. Может, какие-то переодевалки будут. Или это для рабочих. Я думала, это туалеты. Нет, не похоже. Это какая-то бытовка. Не знаю. Поставили. Вот тут тоже что-то это... Место какое-то. Тоже, наверное, будет вот что-то типа такого стоять. Ну так в целом нормально. Так уж что-то как-то они долго это все дело растянули. Строительство. Ага, видите, вот закрыто все. Опечатано. Ну, наверное, может, переодевалки какие будут. Хотя, как тут туалет-то без того. А, вон там он еще впереди есть что-то. Ну, я уж туда не пойду. Вон там тоже какие-то стоят. Вагончик какой-то. Видите? Не знаю, что тут. Может, там будут туалеты. Потому что стадион все-таки большой. Ну, посмотрим, когда доделают все. Посмотрим, что здесь будет. Вот такой вот стадион, друзья. Вот кто давно не был в городе, вот посмотрите, как потихонечку преображается все. Вот. Ой, птички разливаются, как хорошо. Вот посмотрите, какое интересное объявление повесили на дерево. Нельзя ездить по велодорожкам, на велосипеде, на роликах, ну и так далее. Ну и ходить, наверное, через раз надо. Интересно, очень интересно. Хотела я вам... Тут птичка прыгала прям близко. Пока я камеру включала, она уже ускакала куда-то в ветке, спряталась. Вон, слышите, как заливается. Заливается, как птичка. Ускакала. Маленькая такая. Она. Ой, как здорово. А вон она, вон она, вон она, не знаю, вам, наверное, не видно. Вам, наверное, не видно ее. Я-то вижу, а вам, наверное, не видать. Маленькая какая-то, не знаю, на воробушка похожа. Она как, слышите?
А там наверху такие шишки висят. Большие. Нет, не видит моя камера ни птичку, ни шишки на елке. Ну ладно. Зато хоть слышно, как птичка поет. О, а тучка-то все ближе и ближе. Не пора ли нам до дома, до хаты? Ну все, друзья, на этом, наверное, закончу я ролик свой. Всем мира, добра, хорошего настроения. И до новых встреч. Увидимся в будущем.